На самом деле Донбасс учить ну, не получилось, да? Как говорят сами донбассяне, донбассяне, Донбасс никто не ставил на колени. Донбассяне? Донбасс... Ну, жители Донбасса. Я прошу прощения. Просто пытаются научить, как правильно голосовать в Донбасс. Давайте, вот я просто хочу, чтобы студия, да, и зрители просто сами подумали над этой ситуацией. Что предлагают мои коллеги, да, которые, по сути, довели до этой ситуации? Они предлагают, чтобы 50 тысяч жителей Донбасса, да, которые принимали участие в военных действиях, сложили оружие и куда-то ушли. Более того, они хотят заставить их отвечать перед законом. То есть, по сути, для Донбасса это должна быть капитуляция. Давайте поставим себя на их место. Это возможно? Нет. Они никогда не сложат оружие, и, и чем больше мы будем на них давить, тем больше будет целостно действия. Если можно, я закончу. Евгений, я запрошую. Донбассяне да? так и думают. А вот донбассцы, жители Донбасса, активно сопротивляются этому. Извините, я оговорился, но я закончу. Смотрите, что получается. Весь мир, весь мир да, давит на самом деле сейчас на нас по Минским соглашениям и по плану Мореля для того, чтобы выборы все-таки состоялись. Если они не состоятся, вернее, если они не состоятся, то вся вот эта активная часть, да, которая против этих выборов, по сути, президента да, ну, будет пытаться отстранить от власти. Если выборы не состоятся, то конфликт будет заморожен. Вы можете смеяться бесконечно, вы только думаете о, о сути. Я понимал, да, если, если, конфликт, а я если конфликт... Да, если конфликт... Это оговорка по Фрейду. Я извиняюсь, я хочу объяснить. Да не надо рассказывать о конфликте. На самом деле Вы на что? Донбассе есть два типа людей. Одни хотят жить в Украине, а другие приехали Умер. из России, а хотели умереть за Россию. Так вот, наша задача Николай помочь за Россию, первым, помочь первым попрощаться со вторыми. 你要先报警先过来你看一下我的你看一下